В доме может происходить все, что угодно. Пусть хоть слоны топчутся, но пол должен лежать. У всех давно лежит ламинат. Это правда. Неправда только то, что весь ламинат лежит одинаково. Выбирая ламинат в магазине по цене и упаковке, сложно сказать, как он поведет себя через годы. Я давно в ремесле и уже, наверное, уложил целый лес ламината. Но всяко бывало. Плохой ламинат изнашивается быстрее, чем носки, но есть один способ испытать его. Ну что, друзья, невооруженным глазом видно, где результат, а где недочет. Это за одну минуту я вам показал то, что будет происходить с полом за год когда по нему будут ездить стульчики и ходить красивые туфельки. Говорят, профессионала выдает инструмент, а я всегда добавляю и материал. Потому я и люблю работать с Резалтом за европейское качество и честную украинскую цену. С Резалтом вполне реально работать без помощника и успевать в срок. Вывод очевиден. Если хотим честной гарантии, чтобы служил долго, что называется верой и правдой, Берем резал.